Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгінгі көрмеміз Радуга фотоклубының фотографы Анатолий Кириченконың фотосуреттерінен дайындалған «Красоты вечной природы» атты көрмені сіздерге ұсынамыз. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы подготовили очень необычную выставку мастера фотографии Анатолия Кириченко, который многие годы руководит фотоклубом «Радуга». И сегодняшняя выставка посвящена вечной, загадочной природе. И называется она «Красоты вечной природы». Природа – самый гениальный, талантливый художник, скульптор, который создает неповторимые бесценные шедевры. Обернитесь вокруг, она везде оставляет свои прекрасные художественные картины. Нередко мы задумываемся о том, как такое возможно без вмешательства человека. Возможности природы безграничны и бесконечны. Нас удивляют малейшие признаки аномалии, различные проявления чего-то неестественного. Природа создает такие чудеса, которые не может создать ни один человек на свете. Нам необходимо беречь эти шедевры и передавать их из поколения в поколение. На Земле столько необычных и удивительных иллюзий, над которыми явно потрудилась природа. Трудно представить, что большинство природных фигур – дело не рук человеческих. Возникают, конечно, разные гипотезы, но не вдаваясь в них подробно, факт существования таких природных явлений остается. Это загадка природы.